Если вы до сих пор едите десерты из белой муки, трансжиров, рафинированного сахара и пастеризованной молочки, то не удивляйтесь, что у вас увядающая кожа, акне, чудовищный ПМС и синдром хронической усталости. Вы только посмотрите на этого красавчика. Это всем привычный морковный пирог, но только из цельных, богатых нутриентами продуктов. Он без муки, маргарина и сахара и даже подходит веганам. А еще он безумно вкусный. Да, так бывает. Готовить полезную еду вкусно – это не талант, это навык, и ему можно обучиться. Подписывайся, у меня интересно.